Ну, о парусах можно, наверное, говорить бесконечно, потому что слишком мы, ну как мы, человечество многому слишком обязано парусам. И история их развития, она сама по себе интересна, как и история вообще всего мира. Если считать, что своей вершины парусное мореплавание достигло где-то к концу 18 века, в 20 веке наступил закат, но закат не наступил, потому что я считаю, что это не только прошлое, настоящее и будущее мореплавания. Ну, причем это можно определить, что ветер всегда будет дуть. И почему бы его не использовать? Сейчас они, ну, достаточно современные. То есть уже синтетика, которая не гниет, она так прочная достаточно. Но имеет свои плюсы и свои минусы, как и все остальное. Но эти паруса, они живут достаточно долго. У нас еще паруса вот в этом, которые сейчас подвязаны, есть уже, которым больше 20 лет, и они исправно служат. И, ну, за ними следить, конечно, тоже надо, и вовремя их ремонтировать. Ну, потом они где-то вот так, широкое, ну, применение, в принципе, машинки даже уже были, но для парусов они не применялись. И паруса где-то до 60-х годов уже еще шили вручную. Вот из тяжелой парусины. И нормально. Оказалось, что такая работа тяжелая. Да, конечно, не легкая, но это все было возможно. А машинки просто они очень упростили, ускорили пошив парусов. Но дело в том, что я специально нигде не учился этому ремеслу. Да его у нас как-то ему и не учат, это либо из поколения в поколение передается, либо методом проб и ошибок, что тоже частенько бывает. Вот он много знает об истории этого судна. И вот он, можно сказать, один из первых тут приобщил к этому судну меня. Брата моего хорошо знал. Пошелся наверх рейбра сопен. Да! Все справа, всю слабину выбрали. Первый, когда я еще пацаном был, брат меня сюда привел на Седов. И поэтому мне все хотелось. Он же здесь старшим помощником работал. Ну, это как за раз, семейно. У него это отец механик, у меня отец механик судовой. Все время море, море, море так. Пошла, ребятка! 11 лет не давали ездить на Седов после армии. Работал на судоремонтном заводе. Потом грянула перестройка и стало все можно. Я на Седов хотел, мне запросы присылал капитан даже из Седова. Там, я после армии собирался все время на Седов. Вот. Ну так потом получилось, что построили мир, и тем более питерский, совсем рядом. Пришел туда. Так и остался с 91-го года. Ну а как, если ты с людьми сразу же находишь общий язык, как и работаешь хорошо, и все. Слушай, так, где у нас? Дронов, Епихин, Петров. Здесь история, тут он все дышит этой историей. Хотя он еще проходит, он надежный, как у него прямо надежность, прям прет такая. Нет, тут смотришь, да, ну, 97 лет, а не боишься ни. Перестраивали в очередной раз. Это вот с 75 по 81 год. Так там такая была концепция, чтобы внешний вид минимально изменить, сохранить аутентичность вот старого корабля подобного класса. Поэтому не было никаких там больших рубок там и все прочее. Может, это в ущерб какому-то комфорту там. Хотя, да.
Ну, все это было соблюдено. Переживать, конечно, все время за них переживаешь. Что им там, 19 лет. У меня сын старший, 38. За них начинаешь бояться в конце рейса, когда Да. начинают уже лихачить. Они Да, считают, да, что да, они да, уже да. Все, они уже морские волки и там уже ведут себя. Да, да, вот это начинается переживать, А по первости да. никогда. Это знаешь, что он не сорвется никуда. Он вцепится зубами, но будет держаться. Да, А когда уже конец рейса, может расслабиться. Это я даже. ну да, притягивает нас, старичков. На дембель? Не, это, на даче хорошо, ну месяц хорошо. А потом как-то это, городская суета, что-то так. Нет, ну, с другой стороны, уйти можно на более... Комфортное место, да, да, И да. зарплата выше, и тем не менее, вот люди Чё? работают здесь.